Собака, в которую неизвестный выпустил больше 30 пуль, выжила и встала на лапы. Об этом рассказали зоозащитники. Более того, бедолаги нашли хозяев, и она уже находится в новой любящей семье. Все подробности истории со счастливым финалом в репортаже Алии Ирхадиной. Сейчас Мишель, так зовут собаку, уже стоит на 4 лапах, а еще недавно за ее жизнь боролись ветеринары. Провели не одну операцию. Видим здесь. И когда мы смотрим на прямой проекции грудной полости, мы видим, что у нас дроби прям... Вот так вот лучше. Мы видим у нас дроби прям в грудной полости. Напомним, эту собаку обнаружили на трассе в сторону Кургана. Ее тело было усыпано дробью. Неравнодушные люди доставили пса в ветклинику. Рентген показал невообразимую картину. Дробь россыпью поразила мягкие ткани. В собаку выстрелили не меньше 30 раз. Пострадали череп и грудная клетка. На рентгенограмме, соответственно, вся морда усыпана дробью. Шейный отдел усыпан тоже дробью, поэтому делов у нас много. Чтобы спасти собаку, врачами был создан консилиум с ведущими коллегами из Москвы и Екатеринбурга. И вот стало известно, Мишель пошла на поправку. У нас знаменательное событие. Мы нашли для Мишель новых любящих хозяев. На сегодняшний день состояние Мишель отличное. Аппетит у нее в норме, стул в норме, активность в норме, она ходит очень хорошо, чувствует себя замечательно. Волонтеры отвезли собаку в Кыштым. Там у нее появилась новая любящая семья. А в Челябинской области спасли замерзающего пса голубых кровей. Собака лежала на обочине в снегу. Неравнодушный житель Кусы забрал животное и рассказал об этом в соцсети в надежде найти хозяев. Те нашлись, но умирающего друга забирать не стали. И это несмотря на то, что пес оказался породы колли с родословной и документами. И проживал у них 10 лет. Тогда питомца отвезли в Златоуст к ветеринарам и собрали деньги на лечение. После того, как он поправится, ему также будут искать новых хозяев. Кстати, назвали его в честь спасителя – Максимом.